густом зимнем лесу росла елочка. Елочка была пушистая, ярко-зеленая, но печальная. Неподалеку находился замок принцессы. Принцессу звали Роза. Роза любила делать добрые дела и была счастлива, когда всем вокруг было радостно. Однажды Роза со своей кошечкой Мурлыкой решили погулять по лесу и заметили, что одна елочка стоит грустная. Елочка, голова листова, а ты такая печальная. Я очень колючая и ненарядная, поэтому мне грустно. Так мы с Мурлыкой тебя сладостью украсим. Принцесса принесла из своего замка игрушки, и вскоре на елочке появились понты и яркие шары. Звездочки на небе порадовались такой доброте и красоте. Смотрите, смотрите, это настоящая рождественская елочка. А одна звезда спустилась с небосвода и опустилась прямо на макушку нарядной и счастливой елочки. С наступающим Рождеством Христовым!